Ну что, всем привет, мои хорошие, мои любимые. Продолжаю записывать реакции на первые репетиции в Роттердаме. Сейчас мы запишем реакцию на Молдову, Iceland and Serbia. Три очень классные заявки в этом году попали нам в одно видео. Это очень будет интересное видео. And we will watch this rehearsals. Так, давайте first Молдова. Так, Наталья Гордиенко, Sugar. Подопечная Филиппа Киркорова. Киркоря уже на месте. Наш седий дед. Мужики будут на подтанцовке. Як это не странно. Что мужики на подтанцовке в этом году? Крутится. Это как будто бы, знаете, они позычили идею в Сан-Марино с клипа. Еще и розовый цвет. На заднике у нас тоже 70-е, квадратики. В этом году все задники в одном стиле. У всех. Кроме там некоторых стран. Ну, короче, все будут одинаковые, будут, не выделяться. Только страны, у которых что-то свое интересное, будут выделяться. Вот Молдова сливается со всеми остальными. Но песня хорошая, танцы из клипа. Мы это уже 200 раз видели, она низенько по росту. Рост, да, по-русски. Не важно, вы поняли. Ну, и мне нравится. Круто. Танцы, шманцы, но не прям вау. Не прям вау, но прикольно, що вона крутиться, а вона ходить по кругу. Це мені нравится. I love it. Я прям просто загляделся. Так, надеюсь, что дальше у нас будет хотя бы задники отличаться друг от друга, а не все как у всех. Iceland, давай. Вау, какие эти гитарки круглые. Що це за гітарки? Це вже таке щось загородили. А, костюмчики трошечки поміняли, плечики добавили. Galaxy. New Choreography. Попай крутить. Прикольно выглядят эти штуки. Пианинки. И задник у нас не такой... Нет. Все-таки есть тоже эти квадратики. 70-е в моде. О, вижу, опустилось освещение вот это вот модное. В этом году это люстра. Эти люстры. Много люстр. Ну, короче. Они милашки, песня милашка. Не могу сказать ничего плохого. Номер, они отличаются всем. Костюмчики у них прикольные. Они дошили себе плечики очень прикольные. Мне дуже нравятся эти пианино. Они прям так как-то подчеркивают все. Молодцы. Молодцы. Далее Сербия. Моя самая любимая. Я хочу дождаться. Сербия, давайте мои паршмандовочки. Ой, я обожаю вас. Вау. Попы на виду. Губы на месте. Подкачали, наверное, перед конкурсом. Ох, пошли попочкам повеляли. А ну. О, смех твой мій каже. Красное, все белое. Вау, задник, наконец-то что-то новое в заднике. Хай бог милует. Они все равно розовые и синие есть. Ну, этот год розово-синий у нас. Так, по вокалу все супер. Песню они поют очень круто. Танцы, шманцы зажигательные есть. Слава богу, они только втроем, без подтанцовки. Это очень меня радует. Они будут отличаться от всех. Это сербская Виагра. Виагру все любят сексуальных баб. Локо-локо на заднем фоне у нас. И сверху вижу, я уже знаю, что там будет, диско-шар. Сверху у нас будет диско-шар, который потом опустится. Но пока что он просто вверху висит. О, это будет очень интересно, поэтому, мои хорошие, мои любимые, это лучшие, наверное, репетиции сегодня. Еще Греция, прикольно. И все, наверное. Ну и Сан-Марино мне понравилось. Вот это вот те страны, которые ведут в финал. Поэтому это вот последнее видео на сегодня. Надеюсь, что вам нравились мои реакции 3 в одном. Потому что страны сегодня реально не такие прям крутые, чтобы записывать отдельные видео. Ну и, конечно, это забирает очень много времени. Я и так 2 дня подряд просто сидел в телефоне, глаза болели сумасшедше. Сегодня уже немножко полегче с этими 3 странами в одном видео. Поэтому, надеюсь, для вас тоже это удобнее. Хотя, мне кажется, удобно и так, по-всякому. Самое главное, просто, чтобы я загрузил видео. Это самое удобно будет. Поэтому, мои хорошие, мои любимые, подписывайтесь на мой канал. Не забывайте про лайк. И свои мысли по поводу участников Iceland, Serbia and Moldova тоже в комментариях. Поэтому, мои хорошие, мои любимые, до завтра. И сейчас будет прямая трансляция. Ждите.